Ребята, всем привет! Вы на канале Санишка Играю Вместе. И с вами я, котик Лучик, и я Олежка. И сегодня мы вам прочитаем сказку «Два веселых гуся». А вы обязательно подписывайтесь на наш канал Санишка и ставьте лайки. Итак, сказка «Два веселых гуся». Жили у бабуси два веселых гуся. Один серый, другой белый, два веселых гуся. Вытянули шеи, у кого длиннее? Один серый, другой белый, у кого длиннее? Мыли гуси лапки, лужи у канавки. Один серый, другой белый, спрятались в канавке. Вот кричит бабуся: «Ой, пропали гуси! Один серый, другой белый, гуси мои, гуси!» Выходили гуси, кланялись бабуси. Один серый, другой белый, кланялись бабуси. Вот, ребята, какая замечательная сказка. Все закончилось хорошо. Я там был, мед пиво пил, по усам текло, а в рот не попало. Обязательно, ребята, подписывайтесь на наш канал. Всем до новых встреч. Пока! Пока-пока!